Простая гимнастика для мягкого неба, вводимая перед сном, удивительным образом помогает избавиться от храпа. Что это за гимнастика? Попробуйте вместе со мной. Спина ровная, аккуратненько повернули голову влево, настолько, насколько поворачивается. Сделали вдох, выдох, поворачиваем голову вправо, настолько, насколько поворачивается. Вдох, влево, подбородок тянется к плечу. Новый вдох, выдох, вправо. И если больно, я не настаиваю, не ломлюсь через боль, просто вот дохожу до начала боли. Вдох, и на новом выдохе с поворотом, помимо выдоха, я добавляю специальное действие. Высовываю язык и пою. Вдох. Тянусь языком к плечу. Вдох, голова вернулась к средней линии. Вдох, выдох, опять. Недолго, буквально по 7 раз в каждую сторону, всего 14. Делается на пустой желудок вместе с остальными упражнениями перед сном. Времени занимает буквально 2 минуты. Эффект где-то на 4-ю ночь уже ощутим. Если человек, который храпит, взял в привычку не кушать хотя бы за 3 часа до сна, хотя бы за 3 часа, если он выполняет все, о чем говорится в чек-листе, делает вот эту вот позу, то молодец. Все, вот вы видите то, что без всяких страшных намордников сон начинает улучшаться, просыпаешься с утра в хорошем состоянии. Это очень-очень важно. Хороший, здоровый сон. Это прям такая важная история.